Вернулся на объект. Тут уже я закончил монтаж, но решили добавить розетку на роутер. Вот она будет вот тут, потому что изначально планировали в другую точку. Вот. Сейчас вот здесь просверлил отверстие на кабель. Аккуратно его впритык. Вот туда над щитком установим. Роутер расположится вот здесь где-то. Чтобы ничего не штробить. В таких моментах всегда, вот для таких случаев всегда я оставляю резерв. Вот у нас резервный автомат. 10 ампер вполне подходящий для установки роутера, для розетки роутера. Вот видите, здесь провод не сидит. Заранее он был уже продуман для таких случаев. Вдруг что-то нужно будет добавить. Сейчас будем добавлять. Тут розетка. Система электрик с заземлением. Все как положено. Минимально необходимый набор. Рюкзак с ручным инструментом, измерительные и электроинструменты.